скажет всем Шишкин лес. Может стать чудесным день, и без чудес может стать добрее мир для людей. Если станем мы немного добрее. Ну вот, кажется, можно и отправляться. Ой, фу, всем добрый денек. Здравствуй, Шунечка. Здравствуй, енотыч, и до свидания. Я на улицу иду, в мячик буду играть. В мячик? Да сейчас на улице такой ветер, что твой мячик, того и гляди, улетит неизвестно куда. Как это? Неужели и правда там сейчас такая непогода? Да, ветер и в самом деле на улице очень сильный. Здравствуйте, друзья. Добрый день, Лешечка. Здравствуй, Леша. Ветер. И откуда только он взялся, этот ветер? Ты хочешь узнать, откуда берется ветер? Ну? Тогда я предлагаю отправиться на планету открытий. Ух ты! А где она, эта планета открытия, находится-то, а? Да. Да вот же она. Наш ковер-самолет, будто птица парит. Мы летим, как стрела, только ветер свистит. Мы обгоним любой самолет. Посмотрите! Мы стрелою летим на планету открытий. Что нас ждет впереди, никому не известно. Но мы знаем, что будет нам всем интересно. Что-то новое видеть и новое знать. А потом всем об этом друзьям рассказать. Слушай, Леш, а здесь наверху всегда так холодно? Всегда, енот Енотыч. А почему? А потому что воздух прозрачный, и солнечные лучи проходят сквозь него и не в силах его согреть. Сейчас мы окажемся поближе к Земле, там воздух теплее. Леша, а воздух там, между прочим, тоже прозрачный. Да, а все равно теплее. А почему? Он нагревается от самой поверхности Земли. Солнце нагревает Землю, а от нее нагревается воздух. Поэтому чем ближе к Земле, тем воздух теплее. Вот это хорошо, а то я холод не очень люблю. Ну ладно, Леш, как нагревается воздух, я поняла. А теперь, ну давай рассказывай, откуда берется ветер? Ты же обещал. А то, может быть, некоторые до сих пор думают, что ветер появляется потому, что деревья качаются. А что? Ну, конечно, это совсем не так. Дело в том, что в разных местах воздух нагревается по-разному. Если мы, например, жарким днем оказываемся на берегу моря, то ветер дует с воды. А почему? Да потому что земля нагревается быстрее, чем вода. А воздух, нагревшись, расширяется, становится легким, поднимается вверх. И на его место спешит холодный воздух, более тяжелый. И получается ветер. Ишь ты! Совершенно верно. А ночью, когда земля остывает быстрее, чем вода, теплый воздух над морем поднимается вверх, а на его место стремится более холодный, с суши. Тогда ветер дует с берега. Правильно догадалась Шунечка. А еще ветер может быть теплым или холодным, сухим или влажным. Ветер с моря дует, правильно? Правильно, на море очень много воды, вот он и приносит нам немножко моря в подарок. Это хорошо. Жалко только, что в этом подарке ракушек не бывает. Представь себе, енотыч, бывают и ракушки, и лягушки, и даже рыбы. Один очень-очень сильный ветер, ураган, однажды принес все это к берегам Англии. Представляете, в одном английском городе с неба вдруг посыпались рыбы. О, ну и ветер. Да, вот это шутник. Да, ветер может и пошутить. С помощью воды, солнца и песка он может превратить камни в сказочных героев или невиданных зверей.
Но есть у ветра работа поважнее. Какая такая работа-то, а? Вместе с солнцем и водой ветер командует погодой на земле. А погода, в свою очередь, распоряжается жизнью растений, животных и человека. Ну и ну. Ой, смотрите, а наш ковер-самолет летит прямо к дому. Все правильно, ведь открытие мы уже с вами сделали. Еще какое интересное. Узнали, откуда берется ветер. И нам пора прощаться с нашими зрителями. До свидания, друзья! До свидания. Всего вам самого доброго. Ангела вам хранителя.